І усім привіт вас! С вами я Артем Сталкер. Та сьогодні я вам хочу показати, як скачать э, інтер'єр на закриті локації в GTA 5. Давайте почнемо. Ну, працюємо, поставте лайк, підпишіться на канал, я буду э, дуже вдячний. Для цього нам повинен м, потрібен скрик у 5.net. Скрику 5, э, 5 э, і оцей мод Open All Interiors. Оцій. Опять же, если неправильно прочитав, прочитал, извиняйте. так. Uh, uh, скачиваем скрипку 5. 5.NET. Пролистываем немного вниз и все. Скрипку 5. 5.NET Deep. Uh, 5. Uh, и Opel on Interior. Чего у меня все время здесь русский? Ну, я ж все время украинский ставлю. Так. Замонтажьте, замонтажьте после того, как мы скачали, открываем расположение файла с нашей игрой GTA 5. И смотрите, что теперь мы делаем. это скриптовый мод. Да, оцей Opel All Interiors это скриптовый мод, но для него не потребен скрипт. То есть, смотрите, скрипт 5.net, мы оцей все файлы, которые я только что выделил, Закидуємо в папку ігрою. Ну, я цього не буду робити, бо вони вже в мене є. Оці ось ось текстові документи нам не треба перекидувати. Скрипку 5. Откриваємо. Заходимо в BIN. І ось і скрипку 5 DLL, DLL. І DimWood 8 DLL теж ось два. Беремо і перекидуємо просто в папку з ігрою. І тепер ось. Opel on Inferious. Інтеріус, звиняюсь. Оці ось ось два файла, ну, крім текстового, закидуємо просто в папку з ігрою. Як тільки що перекидували е, оці. Скрік 5 і скріп 5.net. Ну, е, Оце. Скріпс. Не треба. В скрипт не треба, тому що багато людей можуть подумати, що це скриптова модифікація, її треба кидати в скрипт. Ну ні, її в скрипт ми не кидаємо, ми просто кидаємо її в папку зі грою. Все. Після того, як ми скачали, тепер давайте перейдемо в саму ігру. І я продемонструю, як це все роботає. А ви, опять же, можете зараз поставити лайк, підписатися на канал. Ой. Менту, что сейчас на весь экран? Сейчас... Все. Сейчас мы зайдем и я вернусь. Так, ребята, после того, как мы зашли, мы видим, что на карте вот заспавняются такие вот метки. Это интерьер. На вот эти вот другие метки, не обращайте внимания, это другие моды, которые у меня скачаны. Вот так вот. Получается, да. Давайте я сейчас... Ну вот, даже возле меня вот есть один интерьер. Давайте в него зайдем и посмотрим, что и да как. Здесь есть э, интерьеры, как из э, оригинального, э, оригин... ну, типа из сюжетки, так и э, из онлайна. Вот, например, я захожу в интерьер онлайна. Вот, видим. тут вроде даже телевизор можно посмотреть, если я не ошибаюсь. Не, телевизор здесь нельзя посмотреть. Ну, вот такие вот интерьеры. Тут даже офигенный вид на... Можно использовать этот телескоп или что это. Можно приблизить, посмотреть. Это я показываю один интерьер. Давайте выйдем и еще несколько интерьеров вам покажу. Чтоб вы знали, стоит... Их там вроде 60 или сколько, я не помню. Сейчас посмотрим. Ну, вообще хороший модец. Я вам так говорю. А, вот. Да, 60 интерьеров. <шень Tyson> Давайте, допустим... Сейчас телепорт завязаю. Ой. Это я сверху появился. Нач... Вот так вот сделаем. Это здание ФБР. ФБР тоже можно зайти. Вот, смотрите. Заходим. Hello. Вот заходим. Также можно и на лифтах проехаться. Спокойно. Вот. Ну, я не буду этого делать, потому что... Ну, там обычно интерьер э, ФБР. Кто проходил, э, типа, ограбление ФБР, то тот знает. Ну, не ограбление, я не знаю. как. Даже в Майсбанк можно зайти, если не ошибаюсь, да? Или нет? Там какая-то метка возле Майсбанка стоит? Давайте посмотрим. Ай, пока не дойду, то уже 20 лет пройдет. Ice. Это метка в середину? Или что? Походу. Но это обычная парковка. А давайте последний какой-то. В казино, к сожалению, нет входа. Что еще? есть дома, типа, ну, не только в этом, не только в одном Лос-Антосе. Вот, например, э -э -э, Палето Бэй, целых четыре метки есть. Вот здесь, в этом городке, но ну, это, наверное, интерьер в дом. В арену? Серьезно? А ну. Это интерьер в арену, как я понял. Я спущусь безопасно. А, ну да, это интерьер в арену. Только как в неё зайти? Вот есть двери, можно в арену зайти, прогуляться вот здесь. Никогда не ходил по этому помещению, ну вообще ходил, но только в миссии. Сюда зайти нельзя. Типа так. Ну, на саму арену, конечно же, не... Не, не зайдешь. О. Тут какой-то спуск. Блин, закрыт. Не, смотри, здесь открывается. Студия даже. Это реально, смотрите. Ну, то есть... Мод годен. Вот, позырьте. Только тут ничего нет. Хорошо. А что там, где должна быть сама арена? А, тут ее нет. Понятно. Ее вообще здесь нет. Я думал, здесь типа, какой-то полигон будет, но нет. Тут просто закрыли вот таким вот стеклом, которое больше на какое то железные пластины похожа на... В принципе, все. Показывать я больше не буду. Тут даже можно в интернет зайти. снова -то. Прикиньте. Можно поразбивать что-то? Да, вот, спокойно. Опа. Так что как-то так. Тогда, ребята, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, на the ссылки, the so ссылки на эти You're все. So да боже, заткнись, я ничего не, я ничего не пойму, что я говорю из-за этого давно. Так, короче, ссылки на э, все посылания для скачки этого мода я оставлю в описании, так что заходьте. там вон будут, конечно же. Тогда Всем до доступного видосика ставьте лайки и А, я уже четвертый раз это говорю. Не знаю, у меня какой рефлекс, если честно. Ну тогда. Ладно, всем пока и до встречи.